Всем привет, вы на канале Business Place, и сегодня мы будем смотреть видосы у моих блогеров. Да. Я подписан на этот канал. Давайте на него зайдем, уверен. Да, кто первый, того мы смотрим. Какая радость. Это видео не будет смотреть, потому что не лень. Мне такие не нравятся. Комикс «Крипипаста. Приключения с Джеффом Убийцей». Глава 3. Лос-Анджелес. Середина лета. Один из самых жарких сезонов города. Пригороды этого города очень тихие и опасные. Особенно, когда в округе бродит серийный убийца. Это идеальное место для убийственных выходных. Я никак не ожидал, что Слэнди снимет нам небольшой особняк в пригороде Лос-Анджелеса. 2 недели на новом месте, новые жертвы, ура! На новом месте было все, что им нужно. Небольшой пруд с кристально чистой водой. Тихая, но очень тихая библиотека. Природа и различные животные. Красивые закаты. И таинственный серийный убийца в качестве бесплатного бонуса. Веселье длится до темноты. Ха-ха-ха! Безглазый Джек, прекрати щекотать меня. Вот черт, начинается дождь. Быстрее, прячься. Ты не сможешь поймать меня. Позже этой ночью. Джек, проснись! Что? Что случилось? Что? Там есть кто-то на кухне, а все парни спят. Так что это может быть только грабитель, чувак. Джефф спускается вниз, чтобы проверить кухню. Привет, малыш. Разве ты не знаешь, что все мальчики должны сладко спать так поздно? До того, как Джефф смог среагировать, он был поражен мощным ударом. А теперь, сопляк, покажи мне, где вы храните свои драгоценности и всякие побрякушки. Если тебе не нужна новая дырка в твоей эмо-башке, тебе лучше подчиниться мне. Эй, ничего подобного, ублюдок! Прекрати это! Джек, с тобой все в порядке, малыш? Да. Просто небольшое головокружение. Как ты посмел ударить моего парня, сука? Ой? Может, я ударил его слишком сильно? Наверное. Без помощи он все равно умрет через несколько часов. Просто брось его и пойдем. Мэхиген и Смайл позаботятся о теле. Ты знаешь, как они любят человеческое мясо? Пойдем, Джеки. Да. Невероятно. Никогда не видел такого раньше. А? Ты имеешь в виду того грабителя? Да, но он не был похож на обычного грабителя. Эти глаза, ты видел его? Насколько ужасно он выглядел. Вся его одежда грязная и старая, как дерьмо. Тощий, мерзкий, синяки и царапины повсюду. В любом случае, он не протянет там до завтра на полу. И я думаю, так будет лучше, Джеки. Да, Мэхиген и Смайл будут жрать этот кусок мяса до утра. Она никогда не пощадит жизнь человека. Вот как работает этот мир. Рассвет. Мэхиген, ты проснулась? Ты хочешь, чтобы мы избавились от тела? Но что? Он все еще жив? О мой гребаный шар! Серьезно, Мэхиген? Серьезно? Этот парень пытался убить смеющегося Джека. Он чуть не убил меня. Слушай, я уважаю твои решения, но ты зашла слишком далеко. Твой мозг упал на живот. Простите за мое поведение, мисс. Думаю, я не должен сомневаться в ваших решениях. Ты же знаешь, что я вспыльчивый. Я уверен, у тебя есть важная причина, чтобы сохранить ему жизнь. Трус. Так, я уже поняла, что продолжение следует. Так, еще, сейчас я уже как-то не хочу делать. Так. Да, я
Так. Тони, давайте посмотрим, что он там делает. Привет. Привет. Ой, привет, Как привет, дела? привет, Спайк, я тут вот для тебя выкинул золотые яблоки. О, Возьми. спасибо. Блин, прикольно. Чё, как дела-то вообще? Да нормально, а у тебя как? Да, нормально. Это чё, зачарованные алмазные Да, яблоки? зачарованные, да, у меня. А чё у тебя, кстати, нагрудника алмазного нет? Да не знаю, а чё, у тебя Алмазный алмазов, меч. что ли, много или чё? А где Да. эти алмазы все? Ой, подожди, а где? Не понял? У тебя сундуки-то еще есть? Нету, слышь, а чё за фигня? Не знаю. А я только Что пришел. пропало? Стой, подожди, я там на улице видел какие-то Не алмазы. понял. Куда-то А куда все? Я не понял, куда Смотри все в окно. пропало. В окно. Это Это- твой? Это что такое, ребята? What the fuck? Смотри, он все пожрался? мои алмазы похитил, видишь, у него внизу. Да, он их засасывает. Капец. Блин, пойдем, ну бас срочно. Опа, это кто А где? такой? Смотри, это кто? Тихо, это кто? Это обезьянка, привет. Давай ее покормим. Хлеб. Это Ей обезьянка. бананы нужны, вон у нее бананы есть. Вот, да, бананы. А нахер она... Обезьянка с тобой, все нормально. Блин, Слышь, подожди, это же Нубик. Он в обезьяну превратился, видишь, у него ник Нубик. ты что с нубом случилось? Так, подожди, давай я ему дам ему... Блин, Да стой, Чё он давай ему делает? одно Он моет? яблоко. Смотри, он свое лицо моет. Да, и смотри, он, по-моему, еще пукает немножко. Слушай, давай ему Ребята, дам, а чё с ним? смотри, яблоко. Смотри, ему надо яблоко дать одно, чтобы он мог научиться разговаривать. Упала. Он сейчас Смотри, съест и какой будет глупый. разговаривать. Смотри, какая глупая обезьянка. Давай. Когда он зашел, подожди. Тут Он тоже вас- все пусто, блин. Да, Он тут- да. Блин, все пусто, Э. ребята. Э, Что он делает? Тут кустики. А почему я обезьяной стал? А чего я обезьяна, ребята? блин, ребята, ну А что ты в обезьяна обезьяну стал- ты превратился? Он упал в котел, походу. Я в котел упал. Блин, точняк. Слышь, блин, он реально в котел упал, ребята. Без лайков, прикиньте, вы лайки даже... А хотя нет. Блин, а может надо Лайки. наоборот теперь, наоборот теперь лайки поставить, чтобы он обратно в нуба превратился. Ребята, блин, надо срочно спасать нуба, реально, ставьте лайки. и Блин, ну получается- это точно ты? Реально, слышь? Подожди, ребята, вот на счет 3 все вместе ставьте лайки, и нуб прыгает в котел, превращается в нуба. Давайте, ребята, 1, 2, 2, 3. 3. Прыгнул. Блин, что не работает, слушайте. Значит, не все поставили. Давай, Вот щас- давай, знаешь, как сделаем? Давай до конца серии, ребят, у вас еще есть время всем поставить лайки, если вам серия понравится, а потом попробуем вылезай. Мне кажется, он сейчас он превратился. Получилось, Ребята, да. это все за ваших лайков, реально, ребята, магический котел, ребят, вот это все замечательно, приятно получилось, да? А как так, Ну- подожди, Нубик, а почему котел, наоборот, подожди, у нас вообще другая тема, у нас все алмазы Слушай, похитили. ну, ты не знаешь, с чем связано вот то, что там монстр прилетел и забирает наши алмазы и забрал все из сундуков? Как Это так? мой друг. Это мой друг Нуп, он тоже превратился, и сейчас он чувствует себя Что-то, суперсильным. мне кажется, В ты смысле? врешь. А как нам его уничтожить? Подожди. Я не знаю, ребята, как мы будем его убивать, он слишком большой. Тут Блин, везде алмазов лава мне... тут Не, Блин, он создал. Это был Нуп. а у меня блоков даже нету, чтобы лаву обойти, блин. Давайте, знаете что, я тут видел одно местечко, вон, видите, там башня, может быть, мы там какое-то оружие найдем? Башня, нифига себе, откуда Да, она да. появилась? Не знаю, я тоже... Ты ее заметил, когда домой ко мне шел, да? Да, я из своего домика шел. Блин, ребята. Нуп, ты не знаешь, что это за башня? Чё? Интересно. Облегуха. Ой, смотри, какая это интересная штучка. Блин, смотрите, сколько построек новых Это появилось. называется Нильгарская колокольня. Это колокольня. Точно. Давай, Так, погнали. давайте вниз. Молодец, Нубик. По-любому, знаете что, это может быть хранилище какого-то оружия. Блин, жираф охота. Кстати, да, обычно в этих хранилищах Только- интересное оружие всякие ребята выпадают. И мы в Да, прошлой да. серии, если вы не смотрели, обязательно посмотрите, да, мы там всех Так, как тихо. следует. Ой, зомбаки, зомбаки. Ой-ой-ой, давай, Открой. какой интересный зомби. Ой-ой-ой. Работает. Давайте сейчас Ой-ой-ой, всех их ребят. завалим, короче. У меня Давай, меч давай, тут расчехляй. есть. Расчехляем меч. Смотри, сейчас быстро их убьем. И у меня Давай, есть давай, один давай. прикол. Пистолет? Так, Нифига ребята, себе, вот держите это у тебя все пистолет интересный. Зельки ночного видения. О, паук меня грызет. Иди нафиг, Ночного паук. видения, а у тебя есть еще? Да, я скинул там вон. Еще надо? Вот Да, еще. давай. Вот, Вижу, вот, вижу. Ой, ребят, спасибо огромное вам. Так, ладно, давай. давайте Потом сундучок использую. какой-то искать. Так, крипер, осторожно, ребят. Где? Сейчас Блин, взорвется. Тут Ой, очень странно, что всё, тут обычные нормально. мобы, да? Ну, кстати, Пушки, да. пушки, ребят, берите, Пушки, вот тут в давай. сундуке. Пушки, да?
Отлично, все, моя любимая, подъехала. Ну все. Ой-ой-ой-ой, ребята. Так, осторожнее, Нубик, чтобы я тебя в прошлой серии как не убил, блин. Давай, пошли. Тут спавнер, Да, разрушаю. спавнер везде, надо все исследовать, Да, ребят. надо все исследовать, ребята, чтобы серия получилась классная, и чтобы зрители очень им понравилось, и они поставили все лайки, да, ребят? Ребята, я закрылся, помогите. Закрылся? Где? Давай, Нубик, сейчас мы тебя спасем, все будет хорошо, отлично. Просто кнопку не вижу. Так, давай. Блин, ну бывает. Так, это Бывает, что, конечно, смотрите, тут ребята. рудники какие-то, тут эти зомбаки, походу, и скелеты. Ой. А вот, смотри, в паутине был. Все, нормально. Испепеляю, ребята, дальше. Так, щас а я тут куда факел мы поставлю. пойдем-то? Знаете что, может быть, это вот кто-то превратил Нубика того в Кракена, в общем-то, отсюда босс какой-то? Там вроде ничего нет. Кого знает, кстати. А что? Испытание? Почему меня сюда перекинуло? Мы же смотрели видео, как бы. Ну, Ой, а почему? Есть. Ой, почему я могу включиться выживание? Очень странно. Все, выживание. Столько сердечек потратила. Но у меня столько вещей зато есть креатива. Ну, нет, у меня не так много их, у меня нет еды. Можно его сломать? Не знаю. Может, его просто сломать надо? У меня есть золотой блок один. Я не знаю, что мне он даст. Сломаем, я не знаю, что он делает. Так, ломаем. Так долго, томительно. О. Ну, как-то это пройти надо? Я забыла. На. Где мы? Где мы? Да, все вещи потеряли. Ну, реально. Где мы? О, как круто. Так, типа нам теперь надо испытание проходить. Теперь ясно. Теперь я попала в полный капец. Я совсем не умею. Надо в воду попасть, когда ты падаешь, ё-моё. А да, это же святое в Майнкрафте, что тебя спасает. Да, я не знаю по-английски, так что... Хрен это читать. Так, окей. Спать нам не надо. Окей, пойдем, наверное, по этому. Я не знаю, просто погоду. Окей, сломаем эту табличку, можно нам еще понадобится. Так, окей. Я пытаюсь, да. Опасно. Материально опасно. Что такое? Такие опасности. Какого хрена? Какое хрена? Такие почти, да, прыгну. Ладно. Чёртовая магия. Я что должна, я ж не надо было так сломать. Ну ничего, так сойдет. Схалтурим. Окей, мы схалтурили. Ну, почему я могу переключиться? Если бы я не могла, то не халтурила. А чего тут нам? Баба? Ничего. О. Вот так